Кто стучит? Давайте посмотрим, кто стучит к нам на расклад. Мы сейчас послушаем и узнаем. Сами высшие силы заявили о себе. Интересно, о чем здесь пойдет сейчас речь. Сейчас рыцарь кубков. Так, какой-то к вам спешит, девочки, извещение, весть, проявление какого-то мужчины, скорее всего. А может быть, девочки, это будут подарки, это будут эмоции, это будет что-то такое, то, что вас заставит ликовать, наслаждаться процессом, да? Может быть, вас кто-то поощрит, отдарит, отблагодарит. Человек, который долго не выходил на связь, вы не знали, мучились, сходили с ума, что о нем думать, любят, не любят, нужна, не нужна. А он сделает все для того, чтобы вы были счастливы и убедились в том, что он без вас не справляется и очень-очень любит вас. Пусть так и будет.